17 год, 21 900, дизель, транспортер. Что такая цена? И еще, смотри, он Доминик показывает. Обслуженный да. тут еще на 200 штук. Обслуженный на 200 тысяч, тысячу назад. Что поменено? РМ 7 тысяч назад поменено. Листок обслуживания на 200 тысяч. 21 900. Черный транспортер. 17 год, иди сюда. Ты думаешь, это дорого? За черную машину, за 17 год, за полностью обслуженную, с автоматической коробкой передач. Там Webasto это... даже оригинальная есть, и два ключа. Ну, еще и... Не, ну это какой-то какой пиздеж. Это грузовик, да? да? Да, это грузовой. Так он на автомате DSG. Офигеть. Ну, прикинь, бери, работай, да? Что да. хочешь, сиденье подкинь туда, Серегу посади и на Одессу вези. Огонь. Да, Серый? 21 Класс. 900. Как ты думаешь? Да. Э, друзья, тачка у нас в продаже занимается ей один из лучших ведущих специалистов этого, этой галактики. Он зарекомендовал себя как? Доминик, мать его, Торет. Вин, мать его, Дизель. Ридик, хроники, хроники Ридика. Хроники самого Ридика. Звезда телешоу <laughs> Империя авто Доминик, мать его Торетто, занимается на сайте есть, в Телеграме есть номер телефона внизу, обслуженная тать. Куда ты блять свернул? Ну ты, блядь, ну нахуй ну что ты ну, делаешь? Она, ну это хозяйская блядь, машина 11 тысяч обслуги, лет оптика, веб-аста оригинальная И два. Ключа, делает, так, пожалуйста, так. И грэм поменяли. Смотри, античными. самое важное, когда фоткаешь для нашего сайта, ты вот этот листочек должен тоже сфоткать.